Меня зовут Галина Булгакова. Я э, постоянно уже много лет э, жила в Украине, хотя э, по рождению русская, с Дона. Ну, так получилось, что я, вся моя жизнь сознательная, она прошла именно в Харькове. Я имела возможность, имела бизнес такой, Разный, даже имела акционерное общество. Видела много стран, но все равно всегда возвращалась в Украину. По профессии я архитектор и художник. Много построила домов в Украине, вернее, в Харькове. Это Салтовка в основном, которая сейчас полностью разрушена. Мой дипломный проект давно был, это пристройка к Харьковскому вокзалу. И высотная гостиница это мой дипломный проект, реальный, который мне сразу взяли и начали строить. То есть я свой вклад. Э, тоже какой-то есть мой, не знаю, большой, маленький, неважно. Он есть в Харькове. И я этим горжусь. Я уже давно пенсионерка, вдова. Мой муж был хирургом, но уже 10 лет, как его нет. И у меня из всей семьи остался только один внук. И так получилось, когда началась война, хотя я ее предполагала. Вот как-то внутренне я чувствовала, что она будет. И когда началась война, мой, мой внук не верил. Он студент университета Харьковского на втором курсе. Философский факультет. И, Специальность культуровок. 20 лет. Думаю, сейчас. И он никогда мне говорил, что ты говоришь, что за глупость, я говоришь какая война. Началось все раньше 2014 -го года. И оно висело в воздухе, вот эта аура войны с неженским лицом. И я ему говорила, ты знаешь, я бы очень хотела в это верить. Но э, я живу в центре города, прямо возле Дворца э, тру, Труда. И когда начались вот эти разрывы, я, да, там очень там много ресторанов, там рядом панорама, и там часто бывают э, фейерверки. Но в этот раз утром, я думаю, что-то рано гуляют, что вернее, поздно начали и я услышала, что это явно не фейерверк. Стреляли уже тогда по Салтовке. Но я думала, что нет. Ну, это, это временное явление. Но не может быть такое. Что наши братья, Россия вдруг ни с того ни с сего на нас напала. Что мы для нее плохое сделали? Ну, мы пробыли в Харькове, ждали, когда немножко утихнет. Но оно не утихало. И мы решили, потому что мы живем в небольшом доме в центре города, третий этаж, выше нас нету. На первом этаже только офисы. Мы с ним живем вдвоем. И бомбоубежища нет. Нам только на площадь Конституции надо было бежать в метро. Но бывали такие моменты, когда мы собирались идти, но уже не могли, либо был комендантский час, либо шел обстрел уже из автоматов. Мы слышали автоматные очереди, мы не могли добежать. И были моменты, когда э, нам говорили, что уже станция закрыта, уже никого не пускают. Поэтому мы спускались с ним на первый этаж в офис нашего соседа, и там ложились на землю, и там пребывали. Но там была вода, там было тепло, и мы там как-то до утра просиживали. Я слышала обстрелы, я боялась и не знала. Во-первых, я увидела БТР российский. Он был, он стоял, когда я ходила за продуктами, он стоял возле Никольского. Это новый торговый центр, который открыли недавно, его открыли летом. Я увидела возле библиотеки Короленко этот БТР. И, и я не знала, что мне делать. Я стояла как вкопанная, потом поняла, что мне надо как-то двигаться. И я пошла назад. Не знала, что со мной будет. Что, что у них на уме, откуда я знала. И я потихоньку-потихоньку очень медленно шла и ждала, что что-то со мной случится. Мне в спину выстрелили. Потому что да, если бы они не хотели там сделать... Они бы не приехали в мой город. Они бы не, не пришли сюда. Но зачем-то же они пришли не с добром, если не приехали на БТР. И я зашла в наш небольшой магазинчик, там как раз возле дома. И я купила только самое необходимое, потому что уже продуктов было мало. Купила хлеб, купила какие-то макароны, э спички. Ну такое по мелочи. А внук оставался дома. Ну, между мной и между моим домом и магазином было 50 метров. Я туда успела дойти. Девочка, ну, по сравнению со мной, молодая. Ей 40 лет, нет. Она с мамой. Мама инвалид. Они живут э, в многоэтажном доме на последнем этаже. Лифт не работает. И вот они поднимаются вверх чтобы успеть что-то там переодеться, что-то как-то. И опять бегут в бомбоубежище. Вот. И она говорит, вот недавно она мне прислала такое сообщение по Вайберу, что страшно, она не знает, кто стреляет. Она видит летящие бомбы, она видела, как расстреливали людей, которые стояли за гуманитаркой. Она говорит, мне трудно сказать, я не могла сориентироваться, я только успела забежать в магазин. Но были погибшие. Морги переполнены в Харькове. И неизвестно, кто там. Но на улице лежали тела разбытия, шматки, кровь. Потом начались очень сильные обстрелы, уже очень близко. Когда первые снаряды стали попадать по центру города, нам предложили спрятаться в 40 километров от Харькова в деревне. Нас туда привезли, через посты мы ехали, нас спрашивали кодовые слова, но мы проехали, мы там пробыли где-то с неделю. Мы поняли, что рядом лес, но даже там там не было продуктов, там ну, не было условий. Мы там, у нас там было 10 человек и плюс животных. И я поняла, что нам нужно все-таки выбираться из города каким-то образом. Но нас двое никого нет, помощи никакой нет. А в этом в небольшом селе или поселке, как его можно назвать, есть верующие люди. И они нас отвезли в Харьков, у них есть миссия тоже такая благотворительная. Они э, привозили своих верующих, прятали. Вот те, кто приезжали в Харьков, они их расселяли в, в свои дома. И они нас отвезли в Харьков. И когда мы приехали в Харьков, привезли прямо почти под дом. Мы вышли, и я увидела, что там происходит. Наяву. Разбитые витрины, кровь на улицах. Э -э мародерство. Было видно, что залезали даже в библиотеки. Я не знаю, что они там искали. Продуктов нет. Ну, небольшим. Увидела разбитый, разбитый дворец труда. Увидела разбитую, выбитые окна панорама. Увидела разбитую бывший магазин Мелодия. Ну, в общем, мы забежали к себе домой, окна были все открыты. Видно, волной, звуковой открыли окна. Я их опять позакрывала, все мои цветы, эти орхидеи все лежали на полу, все было разбито. И я успела, и тут начала опять громыхать. Мы пробыли дома минут 15. За эти 15 минут мы успели взять минимум документы, какие-то там деньги, воду. И когда начала очень сильно громыхать, мы выскочили из дома, закрыли выскочили из дома, и я не знаю, как нам добираться до вокзала. Но мы решили ехать во Львов, это самая была такая. Мы посмотрели по расписанию поездов. Бежим с этим, у него рюкзак, у меня рюкзак, какая-то сумка с продуктами минимальными. Идем так вдоль домов, переходим улицу, в это время сзади нас сигналит машина. И мужчина, шофер говорит, давайте я вас подвезу. Так мы попали на вокзал. На первый поезд до Ивано-Франковского мы не успели. Но был следующий двухчасовой в Львов. Ну, мы там стали в очередь, попали в вагон, туда сели, Набили, набилось нас, конечно, много. Добрались во Львова, но не в самый, на вокзал, а в, в пригород. В вагоне было по 10 человек в купе, и люди сидели еще в, в проходах. Мы там увидели бабушку, которая лет 90. И она сидела на проходе, мы ее запустили опять же к себе в купе. Она после двух инсультов сидела с нами. Все время расспрашивала, куда она едет. Она ехала со своим сыном, сын остался в Тамбуре, а она с нами сидела. Все мои холсты, все мои картины остались дома, большие, метровые довольно хорошие. Я их готовила на выставку. И все пришлось оставить. И я перешла на э, маленькую графику А4. И этим я занималась. Вот некоторые работы я успела захватить с собой, а основную часть я уже рисовала здесь. Ну вот эта жизнь не предопределена, потому что не знаешь, что, что, что получится у тебя. Вроде бы как женщина что-то предполагает, но ну вот есть большая рыба, Которая съедает более маленькую. То есть она тоже борется за жизнь. То есть тут. Это японская Сирия, из-за японской Сирии, работы у меня остались все дома. А вот это только то, что я смогла. Э, это уже сейчас вот делать в, в Львове. А эта красота обнимает мир. То есть э, и природа, и все, и человек, все имеют глаза. Хотелось бы, чтобы. Было мирное сосуществование, ни в коем случае не было никакой войны. Вот это такая творческая работа, ваша фантазия предвестник той жизни, которая становится реальностью. Человек мог быть, быть кем угодно, если ему не будут мешать. Вот эту работу у меня, ее нет, у меня это только копия. Вот это, мне очень нравится эта работа, это тоже копия, потому что оригинал утерян как-то, я не знаю, где-то я его... Хорошо, что у меня было на, на телефоне. Вот видите, вот какое-то количество людей, мужчин женщины женщин разного возраста, но никто не знает, когда и что закончится. Вот белый ангел и падший ангел, кто из них кто, кем будет, неизвестно. А это вот свежая работа, я ее еще не закончила, скоро Пасха. Это я уже вот у меня не было бумаги, так я на афише нарисовала. Вот Украина, мама с ребенком, пасхальные пысанки. Ну тут еще будет, тут еще будут слова. Я уже почти приготовила, я стала писать на украинском почему-то. Слова сами как-то выпадают. А это я хочу подарить то место, в, ту, в то пристанище, где мы были. Тут есть все что, все, что человек чувствовал тогда, когда началась война, и его надежды. А это я начала, но не закончила. Ник когда я пишу, никогда не знаю, что будет. Оно спонтанно происходит. Надеюсь, что сегодня я закончу. Эта картина она будет, будет радостной. Поскольку связана с весной и с жизнью. Психика так очень, очень нарушена. Я очень плохо сплю. Я, когда заболела, меня, мне здесь очень хорошо приняли в больнице. Я была в одной больнице, в второй я прошла курс лечения. Мне сделали полное обследование. Я, правда, покупала лекарство, была вынуждена. Но ну, а так меня приняли очень хорошо. Я сделала несколько проб на ковид отрицательный. Но у меня есть еще внук, который очень тяжело это переносит. Он необычный человек, несмотря на то, что он учится очень хорошо и учится на втором курсе, но у него есть признаки нарушения психики. По одному творческому сайту у меня есть знакомые. И э, я обратила внимание, что те люди, с которыми я была в творческом контакте, там я писала стихи, а э, те люди писали музыку, и мы там были в конкурсах каких-то. И я свои стихи, когда писала, я их э, своими рисунками э, иллюстрировала, можно так сказать. И отношения были очень хорошие до начала войны. И когда я сказала правду о том, что происходит, мне не поверили. Мне сказали, ты врешь. Этого быть не может. И только два человека из моего окружения поверили в том, что это, это правда. И что им не говорят правду, а что я очевидец. А один человек из Санкт-Петербурга мне сказал, зачем ты мне врешь, я же знаю, что там у вас происходит, вы сами там себя уничтожаете, мы просто хотим вас освободить. Я говорю, мне освобождать не надо, я свободный человек. Я могу говорить, что я хочу, я могу делать, что я хочу. Я могу высказываться, могу разговаривать на русском, я могу, тут нет такого, чтобы тут преследовали. Могу говорить на русском, могу говорить на украинском, могу говорить на английском, если меня спросят. Но я хочу верить о том, что, что война закончится, и что правда об этой войне, она будет донесена тем людям, которые не верят в это. Я вообще человек не публичный. Но, видно, я поняла, что какая-то моя миссия в этом есть. Я про... прощения Я могу только сказать, что я никогда бы никому, как говорят, врагу не пожелаешь. Чтобы они, чтобы их сыновья, если они имеют возможность к ним обратиться, чтобы они их позвали домой. Чтобы они не получали РУС-200. Я прошу прощения. Так огибнут наши дети. Маленькие. Кстати, мои знакомые Родилась внучка в подвале. И показывали этого ребеночка. Она в розовом, девочка. Говорят, когда рождается девочка, то это к миру. Ой, я очень прошу прощения за эмоции. Я хочу обратиться просто к матерям. Поверить мне, что война это самое страшное, что может быть. Можно потерять свой дом, можно потерять деньги, можно потерять недвижимость, можно потерять одежду, можно потерять работу. Смерть всегда страшна. Но есть смерть естественная, которой ты можешь как-то... К смерти нельзя подготовиться, даже если человек умирает по болезни. Но когда смерть вот такая насильственная, жуткая, несправедливая, то нужно как-то, чтобы материнские сердца чувствовали, что мы тоже имеем сердца, и у нас тоже есть дети. И что наша жизнь вот так вот может внезапно оборваться. Меня, например, вытащили из контекста моей жизни. Я сейчас ничего не имею. Ничего, абсолютно. Вот только я и внук. Вот это наши две жизни, которые являются самыми главными. И я хочу их сохранить. И если мне завтра скажут, что война закончилась, я каждый день засыпаю с, это, с этой мыслью, что война может закончиться, что это, это ужас, что это, это сон, ну просто кошмарная какая-то часть, которая закончилась. Очень хочется, чтобы эти женщины прочувствовали, чтобы они никогда не испытали войны. Моя мама воевала, была на фронте, была медсестрой. И она сказала, самое главное, Галина, чтобы в твоей жизни не было войны. Так получилось, что она в моей жизни есть. Ну, если они меня увидят, услышат, я бы хотела, чтобы в их сердце тоже что-то, какое-то какое -то чувство вины тоже было. Потому что они, может быть, и не знают, где их сыновья, но они должны это знать. И чем они здесь занимаются, они тоже должны знать.